Добрый день, уважаемые участники хора! Сегодня мы с вами будем разучивать новую песню «Через лес, через поле». Приготовились к занятию первые голоса. Но прежде пропоем упражнение. Спасибо. Следующее упражнение распеваем гласные. Молодцы. И следующее упражнение. Слоги. Спасибо. И начинаем разучивать первый куплет. Слушаем сначала, как он прозвучит. Через лес, через поле, через синее море, ой-ля, ля-ля, через синее море. Там лежала дощечка, дощечка дубовая. Там лежала дощечка, дощечка дубовая, ой-ля, ля-ля, дощечка дубовая. Дощечка дубовая, жердочка кленовая. Дощечка дубовая, жердочка кленовая, ой-ля, ля-ля, жердочка кленовая. Как по той по дощечке не пройти, не проехать. Как по той по дощечке не пройти, не проехать. Ой-ля, ля-ля, не пройти, не проехать. Ни конем, ни пешему, пареньку проезжему. Ни конем, ни пешему, пареньку проезжему. Ой-ля, ля-ля, пареньку проезжему. Как прошел Иванушка, как прошел Андреевич. Как прошел Иванушка, как прошел Андреевич. Ой-ля, ля-ля,
помните, в последнем куплете мы поем 2 раза припев. Давайте попробуем еще раз его спеть. Через лес, через поле. Через лес, через поле, через синее море. Ой-ля, ой-ля-ля, через синее море. Ой-ля, ой-ля-ля, через синее море. На этом занятие окончено. Спасибо за внимание и до новых встреч. До свидания.